И всем привет, мои любимые подписчики. Сегодня я поиграю в игру Метель с читами Киберхакер. Если что, откуда они, я скачал через своего друга. Если вы хотите тоже скачать, то я не знаю. Ну, не знаю, если вы наберете мне 5 подписчиков, то я создам свой телеграм-группу. Ну, или когда. Так, давайте начинать. Так. Алан, Юджин, Эмили. Ну, давайте, не знаю, выберем Юджина. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Если что, мое первое видео знакомство уже на канале. Так, я же, в принципе, знаю, как в Метель играть. Во, отлично. Ну, Юджина это не могу пройти, но пофиг. Так, подарочек берем. Ладно, давайте проверять. Сразу же подключаем бессмертие. Я... Так. Я не понял. Че, можно реально играть? И где я? Ладно, давайте тогда телепортируемся. Это же телепорт уже, да? Не-не-не. Так. Игрок. Гдом. Какого черта ты лаешь? Я сломал игру. Игроку. Блин, как? Нужно вернуться обратно в камеру. Ладно, давайте я перезайду. Я Адель, так что давайте бессмертие уже включим. Так. Нормально. Давайте вылетим на ноклипе. Адель, нифига. Давайте полетим к ней. Хмить. Чё? Да она не плачет. Ну, она плачет, только не по-настоящему. За слезы не... Ладно. И тут ничего нету. Унитаз. Чтоб покакать. Ладно, давайте вылетим. Кстати, тут радужные колечки есть. Знали? Да нужно где-нибудь спрятаться или что? Нет такого прикола. Что за шум здесь был? Чего? Простите, я облокотилась. Ой, да блин. Облокотилась. Серьезно. Попался! Какой попался, не замечаю. И что-то попутали. Так, враги. Мимик, останови. Ну, не мимик. Адель. Бесконечных нытиков можно сделать. Прикол, бесконечные нытики. Печаль. Прикол, тут бесконечные нытики. А тут а тут что? Бесконечные нытики, прикол. Что в мире? Это что такое? Давайте на улицу. А тут Юджина не будет? Юджин прикол. А, нет, Юджина нет. Так, понятно. Ну ладно. Давайте посмотрим следующую главу. Мы проходим на гору. Так. Вот. Так, давайте выберем Алана. Этот. Подписывайтесь, пожалуйста. Моя цель 5 подписчиков, и я создам свою телеграм-группу. Я там выложу вот этот мод. Отмечу.
Нужно выбираться отсюда. О, давай. Ну, невозможно закрыть прикол. Ладно. Чё тут? Лампочка. Тут до Шрака нету прикол. А Скулбойра новый. Кстати, я Скулбойра новый, может, тоже буду снимать. Понятно. Так. Что за лаги тут? Что это за... Что у меня лагает? Прикол, видите? Вот эта белая фигня. Ладно. Не понимаю. А тут, по-моему, Фрэнк, да? Да, тут Фрэнк. Если мы вылетим, то мы попадем к Юджину. Угу. А, тут мелкий еще не... А, здесь какой новогодний прикол. Снеговик. Подарок-то можно побрать? Прикол можно. Что тут походим? Я не понимаю, что это такое. Прикол. Тут Юджин. Прикол. Чего тут даже люк можно? Так, давай. Как? Все. Я хочу... Да блин. Если что, уже почти конец будет. Через несколько минут уже конец. Да давайте вот здесь удалим. Менеджер объектов. Добавить. Удалить. Так, вот здесь что у нас? Так, а тут Адель, да, тут Адель все-таки. Чего? А, точняк, блин. Чего тут митик? Тут Адель слышно, прикол. А хотя тут Адели нет. Прикол. Ладно. Давайте. Не знаю, что. Нам нужно молоток. Давайте молоток найдем. Так. Вот. Гравитация. Атмосфера. Туман. Выключить. Цвет тумана. Прикол. А я даже... Ладно. Ладно. Давайте заканчивать наше видео. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и на 5 подписчиков я создам свою телеграм-группу, где я выложу вот этот мод. Он очень прикольный. Так что подписывайтесь. Всем пока.